Здравствуйте! Предлагаю вашему вниманию программу Good Sharpener для производства и переточки режущего инструмента. Программа написана под операционную систему Windows и может запускаться как на стойке ЧПУ станка, так и на отдельном компьютере. Программа разделена на модули по типу режущего инструмента. Для создания проекта инструмента необходимо выбрать соответствующий мастер, который позволяет ввести необходимые геометрические параметры и задать шлифовальные круги. Мастер формирует набор поверхностей инструмента и заполняет их данные. Нужно задать необходимый набор шлифовальных кругов, которые можно либо загрузить из файла, либо ввести их заново. Программа сама выбирает первый круг, который может быть для этой поверхности выбран. Если необходимо выбрать другой круг, то есть соответствующая клавиша. Итак, мастер сформировал необходимый набор поверхностей, которые теперь можно более тонко подстроить под наши нужды, если это, конечно, необходимо. То есть, например, в данном случае параметры, введенные в мастере, позволяют сделать эту фрезу без дополнительных каких-то изменений внутри поверхностей. Рисование, как видите, окно основной программы разделено на несколько основных частей. Это, во-первых, вверху список поверхностей, которые можно выбирать для редактирования. Затем есть 2D-сечение, которое можно не просто изучать, можно здесь увеличивать, можно мерить передний угол, задний угол, расстояние. И окно 3D-симуляции. В окне 3D-симуляции можно выбирать точность, можно включать и выключать поверхности. Например, если выбрать этот флажок, то программа будет формировать только торец фрезы, обрезая остальную часть. Это позволяет уменьшить время ожидания и получить более точный результат на кончике инструмента, который необходимо видеть с большей точностью. У каждой поверхности есть свой список параметров, которые тоже можно менять. Есть технологические данные, которые позволяют изменить параметры резания, конкретно подачу, разбиение припуска на проходы, наличие каких-то дополнительных выхаживающих операций. В большинстве случаев программа позволяет рассчитать также время операций. Если результат нас устраивает,
то мы можем перейти к проверке столкновений и формированию G-кода непосредственно инструмента. Для этого нам нужно определиться с вылетом инструмента. Давайте попробуем 50 мм. В программе уже настроены 3D-модели всех узлов станка, и программа проверяет их на столкновение. Это и все узлы станка, которые могут столкнуться, а также цанговый патрон цанга, активные круги, шпиндель, оправка для кругов. Вот сейчас программа показывает, что будет столкновение активного круга с цанговым патроном. То есть необходимо увеличить вылет для того, чтобы этого избежать. Если программа не выдала сообщений, то значит столкновение не обнаружено. Можно переходить к формированию управляющей программы. В данном случае она пишет, что нет связи со станком, но управляющую программу она сформировала, можно посмотреть ее содержание. Как видим, программа состоит из непосредственно перемещений. В данном случае все рассчитано на ЧПУ фирмы Syntec, но можно программы настроить и на другие версии ЧПУ. Возможно настроить уже, по крайней мере, встроено ЧПУ фирмы Siemens, Fanuc, Syntec, Xtrol и производство Российской Федерации Мехатроника. Также в программе прямо настраиваются константы станка, тип кинематики, M-функции для управления, переменные для связи с ЧПУ станка, для того, чтобы можно было измерять на станке как вылет, так и другие параметры режущего инструмента. Возможно также управление правкой, для того, чтобы формировать круг с определенным профилем. Если на станке установлен датчик, также программа может использовать датчик для того, чтобы привязаться как к торцу, так и замерить параметры инструмента. Для этого существует специальный цикл измерения. Вот, например, параметры цикла измерения. Замер торца, замер спиралей, замер шагов. Если все это включить, то это уже будет переточка. Если включить только замер торца, то это будет изготовление. Также в программе есть отдельный режим симуляции. В этом режиме показываются все движения станка для изготовления непосредственно нашего инструмента.
Здесь также анализируются столкновения, и если они произойдут, программа остановится и выведет соответствующее сообщение. Спасибо за внимание.